ему просушить свою мокрую. Я не взвесил рюкзачок. Over 9000. О, какой там горит. Ну, нормально. Тебя не весь. Нет, ну я к тому, что на спине-то. Нормально. Нормально. Килограмм, наверное, 6-7. Да нет, побольше. Побольше? Побольше. Ты вот так руки попробуй. Обжег бровь. Пахнуло. Это норма. Нормально, бровь целая, ресницы тоже. Глаза видят. Волосы у меня ниже. Ова. Горим? Норма.